Хан воды захмурел От бараньего сала, от лоснящихся жен Что-то в нем угасало, это чувствовал он И со взглядом потухшим хан сидел одинок На сопьяных подушках, сжавшись, будто хорек Хан запел, иступленный с пугатой, томясь и бродяжку с торбенкой вел убогий толмач. Хоть набравший урюка, колыхнув животом, кто такой? Хан угрюмо ткнул в бродяжку перстом. Тот вздохнул. Божья мать, то боты, то князья. Дел игрушечных мастер. Ванька, Сидоров я. Из холстин дыроватых той торбенке своей Стал бы над деревянных медведей и курей, И в руках баловался потешатель сердец, Шепотной балалайкой сковородных мнец. Но в кружке не вникая, умудренный, как сми. На матрешек внимание обратил хан воды. И с тоской хан подумал. Скольких здесь перебил я, А постичь не постиг. В мужиках сковорожных, Простоватых на вид, Как матрешка в матрешке Тайно в тайне сидит. Озираясь трусливым пурку, Хан подмочил. За игрушки тоскливые, Посмешнее хочу. Пусть он, Рваная нечисть, Этой ночью не спит И особое нечто Для меня сочинит. Хан, давай, Перстень дам И коня, Но чтоб эта игрушка Просветлила меня. Думал Банька про волю, Про судьбу про свою И кивнул головою. Эх, Зачиню просветлю. Шмыгал носом он грустно, но явился в свой срок. Зачинил я игрушку банькой, станькой дает. На кошменике чливо встал простецкий и злой, но дразнящий кочливый мужичок удалой прижал его пальцем и ладонью помог. Ванька, Ванька-встанька попался. Ванька, встань-ка, прилег. Хан свой палец отдернул. Но зерон хоть и мал, Ванька, встань-ка, задорно снова на ноги встал. Хан игрушку с размахом в мяу пошнул сапогом. И от страха заклинал шепотком. Хан сапог отодвинул. Но держась за пока. Ванька, встань вновь вынырнул из-под носка. Хан попятился грустно Руси русских клинят. А уж эта игрушка Просветлила меня. Хана страхом шатала И велела скорей. От Руси, от шайтана, Полегнуть! теперь уж отмаясь, положенный в повал, Ванька Сидор, мастер, в дороге лежал. Он лежал, отсыпался, руки белые врозь, Василек между пальцем натрудившихся рос. А в пылище прогорклой так сжимал, мал долгал, С головенкой гордой Ванька встанька стоял. Из-под стольких кибиток, из-под стольких кобыт он вставал не убитых, Только в сбит. нас Опустились туманы на лугах зарядных, И ушли басурманы, будто не было их. Но ну, а Ванька остался, Как остался народ, И душа Ваньки-Встаньки В каждом русском живет. Мы народ в Ваникстане, Нас не мог уберег, Нас давили, топкали Столько разных собок. Они знали, мы Ваньки, Нас хотели покласть, но о том, что мы встанем, забывали платясь.